Далеко не всегда в авариях с участием пешеходов виноват водитель. Точно так же пешеход не всегда виновник подобного происшествия. А бывает и так, что виновны оба. Похоже, именно такой случай удалось зафиксировать в нашей съемочной группе. В Киеве на Московской улице под колеса машины попал пешеход. Перебегал дорогу человек в неустановленном месте. И как результат, авария. Мы видим, что... Человек упал на капот, разбил лобовое стекло, потом выскочил, на, потом его откинул на тротуар, где он получил, где он получил травму. 30-летнего пешехода уже увезли в больницу скорой помощи. По предварительным данным, пешеход при падении ударился головой об бордюр. Свидетели говорят, машина двигалась не быстро. Именно поэтому инцидент не закончился трагически. Пробок была зупинка машин. Он решил, что там ничего не будет. Он выбег за потока машины и попал на зустричную шагу Водитель «Жигулей» утверждает, ехал медленно, но все же не смог остановить свою машину перед бегущим человеком. Я не встиг среагировать, ну встиг, я затормозил, но это не дало результату, я Получается, не ехал на него. Но даже несмотря на то, что пешеход перебегал дорогу не по пешеходному переходу, свидетели утверждают, произошедшим виноваты оба. Так что тут вина обоюдна, но лучше такого не траплялось. Люди не ценят життя, спешат, спешат, спешат. А вот правил, на жаль, никто не дотримуется. Даже на самой тихой улице бывают неожиданности, поэтому, граждане пешеходы, будьте внимательны. Пройдите на пешеходный переход и не подвергайте опасности ни себя, ни водителей. Но даже пешеходный переход не всегда может гарантировать безопасность пешехода. Еще одна авария, которую сняла наша группа, случилась как раз на пешеходном переходе. На улице героев Сталинграда Бус сбил мужчину. Наша съемочная группа приехала на место происшествия как раз в тот момент, когда пострадавшего забирала скорая. Свидетели говорят, пешеход сильно травмирован. Мы стояли на э, четко красный свет, и стояли все машины. Выскочил вот этот белый Volkswagen и прямо посреди дороги сбил вот молодого человека. Он подлетел, наверное, метров 5-7 вверх и метров 10 туда, в этот, вперед. Почему водитель буса решил пролететь светофорно-красный, непонятно. Сам водитель ничего не объяснял. Но свидетели говорят, что мужчине как будто глаза закрыли, и он несся на большой скорости прямо на молодого человека. Водитель, очевидно, все же заметил пешехода в последний момент. Тормозной путь в 20 метров свидетельствовал о том, что водитель все же пытался исправить свою ошибку и остановиться на переходе. Не вышло. Сейчас в этом инциденте разбираются следователи. К счастью, и в первом, и во втором случае пешеходы выжили. Больше видео с мест происшествий смотрите на официальном канале Магнолии ТВ в Ютубе.